Всем привет! И вы на канале Arts Channel. И сегодня мы расскажем про нашу фан-встречу. Лёха! Лёха! Я вот так делаю! Потому что вы, наверное, уже в лайке видели, что у меня будет фан-встреча. Это будет правда. Вот, многие не узнали, но пришло 5 человек. И они вот этих вот человек. Я на дереве сижу. Они угадали. Ну, Лёхи не было. Вот Лёха. Там. А если что, ты поставишь туда свой звук, окей? Ага. Что хочешь? Вы пока там снимаете, пока мы с Лёхой здесь. Я тут. Ой, что? Вот такой. Ой, такой. Вадим. Молодец, молодец. Молодец. Где мяч? Сейчас я Лёху поверю. Лёха! Чё? Мяч мой на базу вернул! Чё, я знаю. Моя кровать. Говорю сразу. Это Каролинина. Не ври. Вот смотрите, какой линчай. Ой, спасибо за меня. Рабочий лайфхак. А я на дереве вообще сижу, мне пофиг. Уйди отсюда. Аким, пульни в него мяч. Все дерутся за ветку дерева. Я вообще высоко. Я повыше немного. Извините, что камера дергается, я просто ржу пипец. У нас пыль поднялась. Вам не видно? Они даже пыль не видят. А у нас... Это, наверное, Лёха пыль навел. Лёха! Стоп кадр. Лёха уже и мат орёт. Лёха! Скинуть хотят. А? Меня скинуть хотят. Да господи! Поднялась, смотрите. Да пыль у меня поднялась. О, даже подписчика видно, какая она сильная. Так сильно поднялась, что подписчика видно. Вроде бы. Да, бля, сильно пыль поднялась. Они там пока бегают, что-то там мурлычат. Так вот, встреча будет каждый день в час. Но сегодня уже в час не получилось, потому что никто не пришел, да? Потому что мы только выложили в соцсети. А, кстати, даже не выложилось. Да, кстати, еще не выложили. Я в камень кидает! Не трогай меня! Лёха, иди. Это полный трэш. Шел. Он меня в камень. А ты его в жопу не видишь. Лёха! Деревья за мячом! Нафига ты его на гараж закинул? Я хочу! Чисто Лёхач там бомбачит все, бомбах. Вон, ребята, я их с гаража снимаю. Я на этой ветке сидел. Стоп! Стоп! Конечно, можно. Лёха! Моя! Они... Да, кадр трэш. О, блин, мяч чехол бездастный. Что вы делаете? Жук у тебя в жопе! Ой, пофиг! У него на бумаже коробка! Меня нет много жука? Вот Лёха, я пытаюсь поближе его жести, потому что он гарлый. Как тебя зовут? В смысле? Минус нога. Ладно. Ну, смотрите, ребята, сейчас крыша будет прыгать. Ай, блин, пыль поднимается.
Сесилия. Давайте мы 24 часа выживаем от пыли. Ветер, закрываем глаза, что не польется. Ну, ветер реально сильный. Не, пыли нету, можно пока играть. Ну ладно, я вас предупредил всех. Всем пока. Мы решили еще кое-что заснять. И это будет в этом видосе. Блин, как бы чилим. Пельмень, лучше вали отсюда. Это ты пельмень. Это не мой. Это мой. Это темный. Да. Что-то у них пошло. Так, снимаем. Ну ладно, давайте идемте уже готовить. Харе махаться. Пока, Леха. А что за квест? Скажите. Люди, сейчас я буду палки проверять на прочность. А я и себя снимаю. Я пока развожу этот. Да блин, мне что-то на голову упало. Да господи, ветер! Я развожу сейчас этот. Сюда уголь засыпаю. Да хватит! Я беру уголь. Проверяем палки. И шиплю. А, кстати, кто выиграл? Арсений на меня удерживает. Круто. А меня? Поддерживаю. А меня? Я делаю мангал. Чтобы сделать... А если... Мне укроп нужен, какой укроп? Я приду. Нет, там укроп. Там. Нет, тут есть вот. А я смогу. Вот это всё, давай сюда. Арсений, отойди, я сюда тоже залезу. Что, папа здесь? Я пошел. Уйдите. А он что, тут уже? Он тут был постоянно. И ругался на нас. Я Так. на укропа. Да. Вон там, да, укроп. Он сказал мне, что это камень сломается, и вы туда упадете. А тебя почему? А тебя ругает? Ну, он же сейчас меня не видит. Меня тоже ругает. Блин, укроп, режем. Очень Он же плохо. боится. Ну, тогда можно провалить. Он взял такой укроп, такой, на, ешь, козленок. Берем укроп. Слышите? Не бойся, стол чистый, свалки тоже. Чистые. Ребята, я пока приготовлю свое мясо. Надеюсь, оно будет вкуснее, чем я в прошлом году готовила. Ого! Стой, это мой. Не бери! Козел за мной. Ты офигел? Я уже кровинацию тут рассказала. Так эти, блин, уже козел, зри. Да, зри, козел. Иди в жопу. Зри, козел. Чисто говорю, ты иди в жопу. Зри, козел. Зри, козел. Да, потому что кто-то постоянно мочит. Зри, козел. Ну, все матюкаются. Кроме меня все мочекаются. Алло, это мой укроп, ладно. А, и я придумал блюдо. Берем укроп. Какой? И два рака. Ну, да. Я такое хочу салат. Я тоже салат делаю. Дайте мне укроп. Укроп? Вот, нате. На укроп. С корнями прям. Ага, это этот убирал. Арсений, да или нет? Нет. Нет! Да. Да. Я сейчас оттуда приму. Я тоже фугну. Да. Давай. Чеканулся. Как тебе ногами больно? Вот мне же было же больно. Я тоже, когда никого не было, прыгнул. Чуть ногу не сломал.
Да, я прям там лежал. Нет. Блин, тут что-то летает. Бабочка, что ли, сейчас прилетела? Или муха? А ты видел сейчас? А ты видел бабочку? Сейчас, там, ну, сейчас. Я не могу, тут укроп. Мама! Я не могу сесть, тут укроп, он сейчас станет грязным. А с телефона? Пипец, у нас пыль поднялась. Ага. Нет, капец, пыль поднялась. Подписчики пыль не видят. Он у меня уже смягчается. Я уже не мягкая, но мне еще надо мягче. А можно же? Сколько время? Там натикало 3 часа 56 минут. По реальному времени. Ну реально натикало, вот смотри. 3 часа 56 минут. Час вообще. 56? Да. Ну я еще 10 минут. О, солнышко! О, что горишь? Я мангал готовлю вообще-то. А ты грязными ногами сюда лезешь. Еще Блин, солнце! Ушло. камыши. Тут это не камыши, это у нас такое. Это солнышко поднимется. Вы согласны? Укроп висит. Нет. Ну мы же не в доме, можно свистеть. О, солнце! Сегодня какое-то ломание. Аламазия. Я пойду. Ну что там, ломание. Да я не умею. Это какая-то аномалия. Знаете почему? Какая-то аномалия. Знаете почему? Солнце забило, куда оно тут попалось? Да, опять солнце, а потом сразу ушло. Нам пофиг. Мы готовы. Нам пофиг. Так, а где твой мяч? Мы ребята, пока мы сейчас О. поставим на паузу, скоро мы к вам вернемся. Ага, потому что сильно начинает. Все, у меня готово. Мы можем знаете, что мы узнали в интернете? Да, очень сильно. Мы просто решили посмотреть в интернете, поэтому поставим на паузу. И там, знаете, что говорилось? Там говорилось, что этот ветер и что-то пыль. Это злой дух. И от него надо убегать. Так, ребята? Ну ладно, ветер поднимается. Подарок. Очень начал кушать салат. Прям ем и балдею. Нам пора валить отсюда. Фу. Господи, почему надо валить? Посмотрите, ребята, нам надо вызывать место. Это уже это не дело. Посмотрите, пока. Мне это вкусно, но я уже все съел. Пошлите. Я салатик не поел. А я успел. Я вообще ничего не ела со вчерашней вечеринки. Вы что? Вы о чем? Я тоже там не ел. Я тоже, я сидел во вторую, ничего не делала. Один. Украб, держи мяч. Минус один. Ребята, нет, нам надо валить отсюда, он и сюда доберется.
Помните, мы в интернете как-то читали то, что он не приходит на север, нам нужно на север. Только до севера пытаться трудно туда дойти. Ну пойдем. Ребята, поддержите нас лайками, подписками. Может, самокаты возьмем, пока он не видит. Я злой дух. Нет. Фирменное Слушайте. блюдо. Пошлите, ребята, нам надо куда-то спрятаться и там все обсудить. Вон туда пошлите. Там дети орали, значит, этот дух уже до туда дошел. Вы слышали, там дети орали? До туда дух дошел. Все, ребята, здесь нам нужно хватить убежище на 2 дня. Через 2 дня он не доберется. Их кого-то держали. Ребята, слушайте, Дети орут. я слышала, что этот дух всех замирает. То, что все превращаются в лед, но они могут говорить и кричать, но они не могут двигаться. И это навсегда. Только если не найти тот самый шар. Помните тот шар? Мы как-то уже спасали Землю от зомби, и там был зеленый шар. Сейчас нам надо найти голубой шар. Мы снимали это... Давно? Мы это не На снимали. старом да, мы это не снимали. Или на старом аккаунте, по-моему, да? На старом аккаунте, да, по-моему. Не, у меня не было старого аккаунта. А, нет, я не выставил. Да, точно, мы же не выставили то. Ребята, нам Если надо наберете выставить. 1000 миллионов лайков, То снимем про какого-нибудь другого духа. тихо. Все затихло. Ветер поднялся. Уходим отсюда. Он может сюда прийти, ветер поднимается. Вот уж металка их. Ребята, это сейчас, Бери мяч, пошли. сейчас очень страшно. Мы мы тихонечко идем. Блин. Пошлите, нам придется отправиться еще дальше, куда он не дошел еще. Мама. А кстати, тут уже вечер успокоился. Значит, он пока до сюда не доходит. Иди сюда, пока переночуем здесь. Это, может, тут останемся пока? Давайте переночуем здесь. Здесь можно суши поесть. Тут, кстати, да, суши. Ветер не доходит. Садуйте. Так, короче, у нас сейчас... Ребята, походу ветер до сюда дошел. Видите, шатается. Да. Сейчас покажу подписчикам, я сейчас приду. Вот реально, смотрите, пока еще не сильно. Видите? Вот видите, здесь все шатается. Я не шатаю это. Да, реально. Пошлите пока передачу. Ребята, Видите, реально, смотрите. Все, видите? ребята, быстрее валим отсюда. Прямо вообще. Так, нам надо куда-то. Нет. Он Где? добрался до сюда. Быстрее, слышите тут? Валим туда. Быстрее. Давай. Снимайся. Что вы снимаете там? Каролина, что ты сделала? У нас и так оружия нет. Ладно. Оно есть только единственное. Давай. Он не сможет спуститься. Пошлите. Я думала, может так. Есть этот шар. Быстрее. Видите, ветер решительно поднимается. Быстрее. Пошлите обратно, здесь его не было. Здесь он уже прошел. Тут уже затихло чуть-чуть. Ай, мне рассказывали одну легенду, то, что он величайший, самый великий дух. И то, что он не может добраться на север, он не может им завладеть. Потому что дух, который на севере, он сильнее его. Но мне кажется, он стремится на север,
чтобы сломать его шар, чтобы стать еще сильнее и завладеть севером. Смотрите, он тут точно кого-то держал. Какая металка. Стоп, а где тогда этот лед? Где дети? Вот здесь нашла осколок. Стоп. Стоп. Если он пошел Вот это плач детей. Земля еще мокрая. Земля мокрая, а дождя не было. Что тут И так не поливали. Реально. Стоп. Черные волосы, которые только у бабушек. Кажется, его до бабушку съел какую-то. Ужас. Ребята, ну вообще не по себе. Хорошо, что это очень надежный бункер. Он очень надежный. Иди сюда, тут дух же был. Это тут реально дух. Это дух ветра. Смотрите, он фару на машине выбил. Он фару на машине выбил. Показать Нет. вам подписчики или нет? Давайте, Думаю, не стоит. если наберете 100 тысяч подписчиков, тогда Тут покажем. осколки были, да? Да, здесь осколки. А эти детей заморозили. Их сломали тоже. Точно, Остаются они осколки. сломали. Остаются Точно, и осколки. детей теперь нету. Да. А куда у детей тогда уехали? И осколки. Ребята, нам нужно Их как заморозили, можно их поскорее сломали. найти тот шар. Я нашел осколки. Видишь, это Так, осколки ребята, туда. сейчас мы загуглим в интернете, где этот можно шар найти, и мы к вам вернемся. Окей? Всем давайте. привет! Ребята, вы посмотрели в Он интернете? растет в самой великой яблоне. Это самое великое яблоня находится Очень далеко. Ладно, пошлите, выдвигаемся в путь. Нам надо... Возьмите себе оружие какие-то отсюда. Здесь Я есть взял. оружие. У меня есть уже. это все-таки кандалы, не надо его. И еще это я первый нашел. Тогда лучше не бери это оружие. Вдруг она проклята этим духом. Вот я взял. Работает. Ребята, оно и правда проклято, смотрите. Пошлите, я взяла еще с самого начала. Только надеюсь, он не станет льдом. Смотрите, у меня волшебная палочка, она реально работает. Вот наше оружие с таким. А вот мое. Она реально работает, вот. Правда, не уверена, что ты сможешь пользоваться. Ладно, пошлите. Вот наше Стоп, это оружие волшебная с палочка таким. Гарри Поттера. Иди, вот наше оружие. Мы будем Ребята, быстрее, Это надо дух? на север. Ты что, не знаешь этого духа? дух ветра. Да, это реально дух ветра, представляешь? Мы даже в интернете посмотрели. Это дух ветра. Нам надо быстрее, мы туда добраться. Стоп, связь не очень ловит. Связь не ловит. У меня связь не ловит, но снимать я могу и без связи. Эти. Нам повезло, Каролина. У нас капшон есть. У меня тоже. У меня нету. У кого капюшон есть один? А у меня вторая кофта есть. Где есть капюшон? Ребята, пригнитесь все. А ты к нам Смотрите, у тебя капшона нету. Ветер очень сильный. Ребята, мне страшно. Мне тоже. Мы уже вон там, а нам надо добежать там чуть-чуть. Но он нас не пускает. Подождите, я решусь. Тихо, он идет. Ну, закрой. Решать. Эй, он все слышит. Слышите? Ребята, я пожертвую собой жизнью. Нет. Да. Лучше я. Других выходов нету. Лучше я. Пыль поднялась, он нас не хочет пускать. Я Кто со пошел. мной? Я. Я. Эй, да, ты забыл мяч. Давай. Это я. Всего лишь один цветок, нельзя переборщить. Всего лишь один. Если мы сорвем 2 или больше, То
навсегда это будет. Стой, не трогайте! Что? Походу, вон тот. Видите, сам вверху. Нет, таким рви. Я могу... Стой, нам надо вот этот цветок, видите? Стойте, я посмотрю. Я сорвала. Ура! Ребята, он должен стихнуть. Блин, это же не тот цветок. Давай. А вам не кажется, почему дерево стало синим? Я вижу вон тот. Ребята, этот источник. Это обманка. Айдар, не рви, не надо. Это цветы, а не обманка. Нет, смотрите, оно стало нормальным. Нет. Оно почернело. Бежим отсюда. Дядя моя, капюшон. Один ты сюда. А то у тебя и так капюшона нет. Только картина. У нас капюшона нет. Мы, кажется, только еще сильнее ветер подняли. Мы, походу, Ребята, нам надо как-то наоборот на юг. и кажется, что мы наоборот его разозлили. Да, Арсений? Походу, да. Мы его еще сильнее разозлили. Куда Каролиной? Мы его сильнее разозлили. Вон он. Видишь, что здесь? Смотри, вон туда. Вижу. Быстрей! Он нападает! Ветер у нас очень сильный. Там. У нас сейчас ветер поднялся. У нас ветер поднялся. Еще сильнее, с тем разом, как я шел. Видите, я еле иду. На ветер прям летит. Всего один цветок взял, цветок почернел. Ха. Я его оттуда взяла, и он почернел. Ребята, Это наш какая-то... Это последний источник, больше мы никогда не сможем. Что вы делаете? Надо сорвать самый спелый. Нет, Смотрите, дух ушел. Ветра нет. Ребята, мы выиграли. Ура! Все, ребята, всем пока-пока. Если наберется под этим видео очень много лайков и подписчиков, то мы заснимем про второго духа. Всем пока! Пока.